Я Кириллова Анастасия. На данный момент я являюсь куратором галереи Артшик и представителем общественной организации стратегия 21. Настя, скажи, пожалуйста, вот, что ты думаешь по поводу важности культурного развития страны? Что важнее? Культура или все остальные отрасли? Вот если сравнить, например, экономика, бизнес, социальное там, развитие? страны или армия? Там? Yeah. Что, какой, какой, может быть приоритет и что для тебя важнее? Ну, у нас привыкли откладывать культуру на самое последнее место, то есть сначала все-все-все, а потом, возможно, культура, если что-то останется. Yeah. Я считаю, что культура должна быть в одной, по крайней мере, в тройке, как минимум. Mm -hmm. Потому что культура, она же дает развитие, она дает духовное какое-то наполнение. То есть даже если взять Банальные детей, которые занимаются искусством, которые танцуют, которые поют, которые рисуют, они намного более полные, намного более глубокие, чем те же дети-сверстники, которые от этого далеки. То есть поэтому было бы, мне кажется, целесообразнее вкладывать сначала в культуру, чтобы хотя бы, может быть, как, даже как вдохновение дать людям через культуру на другие какие-то отрасли. То есть культура может дать толчок для развития страны в целом? Само собой. То есть это может стать как минимум первой ступенью. Спасибо. Пожалуйста.